электрику, которая делалась здесь под ключ, самоперетягивалась полностью, я расскажу в следующем помещении на кухне. А здесь хочу показать вам вот этот телевизионный провод, который выходит снизу, по плинтусу будет видно идти к телевизору, и где-то там главное, чтобы телевизор не висел, а стоял, тогда провода видно не будет. Мы же делаем это вот так, но никак не как сделано здесь. Также обои, шовчики, все швы видны, тут как ни крути. Плинтус, потолочник, то же самое, вообще не покрашен. Ремонт под ключ. Сюда, иди сюда. А батареи? Смотрите, на батарее раз кран стоит, два шаровых крана. Хотя шаровые краны не рекомендуется сюда ставить, но бог с ними. Поставили два шаровых крана, можно же перекрыть, снять батарею и поклеить за батареей обои. Этого здесь не было сделано. Руки бы пооторвал тому, кто клеил этот плинтус. Плинтус приклеен на шпаклевку, и до него стоит только дотронуться, он уже начинает отваливаться. В некоторых местах мы отклеивали его, подклеивали, подмазывали. Вообще, по-хорошему, нужно просто новый плинтус взять и приклеить. Нюансы продолжаются. Откручиваем плинтус и видим здесь электромонтаж высокого уровня. Куда-то туда пошел. На этом объекте, помимо доделок, мы должны сделать балкон полностью. И на балкон уже выведен свет. Мне просили сделать розетку там. Я решил посмотреть, как это все выведено. Я не нашел ни одной коробки. После этого хозяйка сказала: а у меня есть, говорит, фотографии, как это делали. И когда я начал смотреть, оказывается, провод, который сделан там, он проходит вот здесь. Причем хозяйка мне говорила, что они не снимали откосы, откосы ставил застройщик. Я вижу, как они тюкнули вот здесь вот F-панельку, вот эту вот, и по картинке провод проходит вот так, здесь закругляется, и, короче, где-то здесь идет вот так, наверх, не касаясь этих розеток. На картинке еще розеток этих нету. О, ужас! Идем сюда. Покажу сейчас. Вот это две розетки. Вот этот провод, этот проходит, сейчас скажу, вот тут, вот туда идет. Сейчас покажу на фотографии. А вот этот провод проходит где-то вот здесь между ними. Это кухня. Вот тут заходят новые провода, и они по диагонали идут в эту розеточку. Здесь идут вниз к розетке непонятно как. От этой розеточки сюда, вот то, что я вам только что показывал. Вот это в увеличенном формате. Ну как вот это как? Хорошо, идем дальше. Это другая розетка. Вот она, не менее интересный момент. Размеры до провода указали. От чего размеры? Я даже не вижу, от чего они меряют. По финалу, скорее всего, от чернового, от кирпича. Но сейчас же у нас стоит коробка, правильно? Мы ж не знаем этих размеров. А вот это распределительная коробка, которая замазана. Обратите внимание. Какая красота! Вот это родные провода, вот это нюм, а не нюмовские провода докладывали здесь. Лепота! То же самое. То же самое. Крупным планом все. Ребята, вот это посмотрите, даю ссылочку на видео по нашей электрике. Нельзя так делать электрику. Нельзя. Life into the man's heart when I became the sun that shone life into the man's heart.